Всем привет, ребята! Вы на канале Долкопрофи. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. А сейчас мы будем играть в 90. А сейчас мы будем играть в 99 на весу. И да, у меня ник Долка551, так что если у вас есть Roblox, можете его скачать и после этого играть со мной. Классные игры. У меня вот скин, не путайте с другими, вот я тут. И сейчас я поищу компанию у себе. Кто со мной писая? Кто со мной писая? Я титер. Матвей Гёцев. Я титер. Кто титер? Кто со мной писая? Я. Что это сейчас было? Что сейчас было? Алмазики. Алмазик огонек. А что, кстати, значит огонек? Ну ты нафиг. Не. Кто со мной? Кто со мной? Кто со мной? У меня банда, ну тут пацан, девочка. А вообще глупо. Наконец-то я нашел. И, кстати, не удивляйтесь, я медик. Так, кто чечил? Я чечил. Гуа. Это 99 на 9. Такс. Ну, как обычно, такс. Где этот белый кейк? Такс. И сначала надо кое-чью лапку. Ну, как обычно. Ай. Лапка не выпала. Блин. Тут, пацаны, тут все просто убивают кроликов. Я думал, ну, один хотя бы не будет. А где лапка? Где лапка? Я не понял, где лапка. Где лапка? Дайте мне лапку. Отдайте мне лапку быстро. Я сказал, отдайте лапку. Лапку отдайте. Отдайте лапку, я и на пузы. Ну вы отдайте лапку. Отдайте лапку. Отдайте лапку. Отдайте мне лапку. Кажется, я на всех кроликов убил. Так, где это? Дима Малыш, Дима Кит. Он там, он запомнил. Запомни, он там находится. Он там. А, все, мне все равно уже. Истовый металл. Вот, Динакит, тут будет Динакит. Ему тут все будет. Все, иди сюда. Все. Это школу возьму. Дима у меня уже скуловал. Дима, где последний? Где последний?
Так. Ой. Ё-моё! Получай, тупой. Так. И хоба. Мне придется это сделать, чтобы выжить. О! Я думал, полк построить. А что у нас уже верстак второго уровня? Да, я кстати. Окей, я хочу. На, получай. Ой, школа дай. Отдай школа. Школа отдай школа. Сколько у нас тут? Надо каут. Каут здесь. Все, я каут построил, так что. Давай сюда. Сюда давай. Сюда давай сюда. Сюда я сказал. Окей, ждем. Нет! Копье. Нравится, вот это мне нравится. Нравится. Стоп! Вы тоже видите замок уйти? Стоп. Ой, ладно. Костюм, ты где, мой милый костюм? Ну, мне не ты нужен, мне нужен торговец. Лови. Просто. А теперь с тобой. Ой. Зачем я пошел к волку? У меня же есть шкула его. Ну что? Вон, на. Ну, тут только один вариант, холостопол. Остальное фигня. Так, нямк. Все, много чего я похавал, и ждем, пока у нас восстановится хпшечка. И потом пойдем убивать последнего войка. Там что? Сундук, хороший сундук. Пацаны, хороший сундук. И девочки, хороший сундук. Сундук мега-гига хороший, окей. Мне все равно, я пошел за сундуком своим. Там, мне все равно на ребенка мне сундучек. Мне нужен сундучок. Мне все равно на ребенка мне сундучок нужен. Мне все равно на этого ребенка мне нужен сундучок. Сундук. Вот ты, красавец. Куда от меня ушел красавец мой? Мой красавец. Схема защиты. Фигня полная, короче. Просто фигня полная. Хэштег полная фигня. Хэштег не берите это, там полная фигня. Хэштег просто бен. Хэштег полная фигня. Не хавать надо. Нямк. Так, суки, сейчас у нас ребенок будет. Икс один день. Это будет хорошо. Ладно, потом схему защиты поставлю. Мне еще до ребенка надо дойти. Вот, все, прямо пойдем. Так, все стейки я заберу. Оба. И вот еще стейк. Еще мяско. Мяско надо. Короче, все мяско заберу, короче. Что я вообще заберу? Затем мне скоро волк. Придут и посмотрят, что есть скоро волк. Ема мне один предмет только остался. Это будет предмет из сундука. Так, ждем 10 тысяч лет, пока откроется сундук. И топливная канистра. Ебой, омгад. Тебе надо
Костула. Прекрасная Найка, не будет ко мне жестоко. Прекрасная Дайока, не будь ко мне жестоко. Так, мне хавать надо. Нямк, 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 нямк. Все. Я похавал, значит, можно и идти за сундучком. О, вот это хорошо. О. Как они не заметили еще один сундук? Видимо, они ходили ночью туда. О, карнавал открылся. Должен был быть второй. Ау. Холосый топор такой. Окей, если мне там опять выпадет холосый топор, я не знаю, что сделаю. Патроны револьвера. Да, тут еще никого не было. Так что я тут первый и заездный сундук у нас. И, кстати, у меня только недавно лобокс, и я знаю, что это заездный сундук, а не холосый сундук. Холос нормально, холос... О, кожаный колбус. А я примерно знаю стратегию, как тут выигрывать. Альфа! Я давно ждал этого. Я давно этого ждал. Ладно, еду мы забиваем. Так вот это что? Это что? А, я помню, тут вещи можно покативать. Тут вещи можно покативать. Ладно, до места, где альфа-волки могу задобавить. Альфа-волков мы вас блокировали. Так. О, домик на дереве, Има, я просто один все покативаю, все хожу, смотрю, потому что если голод взял нормальный. Лай. Бандас. О, прям тут сундук. Вообще это обалдеть сыкаете. Ну вот это уже не сыкаете. Ну сейчас посмотрим, что в этом шкафчике. Фигня. Так. Тук-тук. Кто-то дома есть? Тук-тук. Нету. Тук-тук. Нету. Тук-тук. Ой, еще сундук. Я еще один сундук нахожу. Ема, мне кажется, и мне мега везет. И мне кажется. Наверное, мне кажется. Так, открываем сундук, меня в пещере не найдут. Я на блоке ставлю блоки, у меня алмазный лук. Yes! И чё? Ай, ё-моё, опять подохли. А как мы могли подохнуть? Я готов, если что. Если что, я готов. Да еще время пока поплачено. Она вышла. Ладно, вдвоем. А у нас сколько денег? Блин, где она? Нам...
Хомут. Хомуда ходили, хомут. Да я-моё! Хороший топор? Это все ради хорошего топора было? Да? Еще одни палатки? Ема мне везет. Ема еще у меня сколько железа. Так, ладно, расслабляться мы не будем. Надо еще будет вот этого дерева. Ема. У меня уже сколько? 24 патрона, ё-моё. Мне твоя школа нужна, так что извиняй. Из тебя школа мне не выпала. Мне выпало одно. Не теряйся, больше не теряйся. Так, иди. Ай, блин, я тебя загадил. Так, бадас на себя использую. Опа, вдвоем на одного? Не, один. Один на одного. 80. Ну, давай сюда. Да, я бессмертный, да. Ага, я бессмертный, я вообще бессмертный. Что? Вот? Ям. Нет, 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 только не это, только не это, только не это, только не это. Только не это, только не это, только не это, только не это. Только не это. Ладно, пойди за мной на базу. У меня и так хпшек нет. Мне, конечно, веселит немного, но я не буду. Ай, да. Я пользуюсь вообще-то, я такой. Ням. Ням. Ням-ням. О, плавок. Она мне не нужна. Так, все, я готов, я готов, я готов, я готов, я готов. Вот это глупо. Я готов. Еще он так криво полки поставил. Если... Не, типа, это не защита! Это преступление! Кола, а ты у нас решил побороться. Так, я своих убил. Он своих тоже вроде убил. Да. Так, вот этот самоцвет нам нужен. Так. Окей. Нормально. 28 места всего лишь. И я хочу тебе пристроить костюм. Окей, ждем ночь. Ай, какой ночи, я моя, какой ночи, ждем дня. Ай, чисто стоим АФК. Все, теперь можем отправляться. Все, всем пока, я пошел. 3, 2, 1, все. Я ушел, значит, все, давай. Где эта база культистов? Ой. Да иди нафиг! Ай! Аут! Молчал! Ну и куда? Ему надо убрать. Мне нужен только тот, которого я
И на. Вы серьезно из него вспомните? Ну. И получай. Добил. Добивательный. А не окончательно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Вот сейчас надо бежать. Вот сейчас надо бежать. Сейчас надо бежать. Бежать. Меня может даже зайчик сейчас убить. Так что все. Просто один год и все. Год меня может убить. Ай, ё-моё. Нямк. Ай, блин. Ё-моё, блин. Стоп. Каким он это сделал. Ладно, сейчас день 10. Сова должна скоро проснуться. Это предполагает только. А я сильно на это не надеюсь. Я только предполагаю. Но все может быть из-под тишка. Так что никто об этом не знает. Винтрик вынесли. Да, мы где последние 5 секунд. Ночь. И, кстати, мы еще вот там вот ни разу не были никогда. А, там снежный биом. Там снег. И торговец вот этот мебель. О. Вот это у нас хорошо, вот это у нас хорошо. Надеюсь, там сундук будет золотым хотя бы. И алмазом. Алмазным, то есть. 70, чтоб там алмазов выпало. Ой, так потемнело сразу. Не алмазный, но золотистый чутка. Чутка золотистый. А я же как раз я там со снежным биомом. О, медкит. А как она придет ко мне? Я стою на базе. И как ко мне побьется? Я-моё. Окей. Все будет. Вот у меня тут. Вся миссия невыполнимая. Ё-моё. Помогите. Если я вернусь, все, то она меня убьет. Фух. Медкит свобода.
Окей. Ладно бы обычный волк пришел. Ну, Альфа, блин. Я еще боюсь, что на меня это тратится. Ты не за Альфа, да? Вот и хорошо. Блин, это было бы хорошо, если бы тут был золотой бы сундук. Ой, еще один медкит. Важно на меня. На него? Вы что, шутите? На него? Не, на него я не буду. О! Заезда много не бывает. Ай! Да вы меня задолбали. Уйди. Уголь мне нужен. Так, вот в этих клаях очень много сундуков. Это можно даже назвать уже, ну, типа, съедение и соло. О! А, я тут был, ё-моё, я тут был. Я тут был. Так, что там? У нас там какая-то светка. Так, это корпус кожаный. Ай! Да уж, ко мне еще собак идет. Дел на твоих-то каких? Ну все, побежаем. Бежим по лесу, мы вдвоем, мы с тобой вдвоем. Мы с тобой вдвоем бежим по лесу, мы вдвоем. Вдвоем мы сила, вдвоем мы сила, сильнейшая сила на свете. Ведь синей нас нету. Ох, блин, чей мы не вдвоем. Теперь я сейчас буду один. Возможно, я сейчас буду один. Что он вышел из иглы, блин? Что? Сдох и вышел. Видимо, контроль базы под моим присмотром теперь. Так, что у нас здесь? Ты вообще что тут забыл? Тебе ясно не сказано было? Сиди уся с оленем. Не знаю, что вы там будете делать, но сидел бы на месте. Во, посмотри, сколько твоих братьев погиб. Окей, мы еще напишу, короче, к базе культистов. Я не знаю. Да, шоколадного нету ничего. Тем временем я к базе культистов. Это, кстати, не было, но тут сундук есть. Тут сундук должен быть. А, тут нету его? Да вот дары! Кот пишет песни. Всем интересный. Всем интересный. Мне говорят, что я сам пишу ТикТок. Ладно, дальше вы некоторые, наверное, знаете, что дальше будет. Так что прям полную версию не буду говорить. Вы же и так бы знаете. А если не знаете, то это надо со мной делать. Уровень первый, да, я знаю, первый уровень. Ну чё? Крепость культистов. Давайте. Хлоба, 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 вы где, культисты, Какой первый уровень? Это 10-й. Так, СП. Восстанавливаем. И сразу ты твоих моментально просто. Моментально твоих уделал. Давай, иди сюда. Что, не хотите? Смотрите.
О, я их дую. Я их реально дую. Ну и все. Ах! Блин, ё-моё. Ладно. С вами был Долгопофи. Все подписывайтесь и ставьте лайки. Всем пока-пока.